В том, сможет ли Шевченко объединить Восток, Запад не прекращается до сих пор на ваш взгляд Шевченко может объединить ну, вопрос очень такой объемный mm -hmm. потому что мы сегодня говорим о дня рождения того великого человека, который действительно сделал очень много. Он сделал судьбу свою для того, чтобы объединить народ Украины, сделать действительно ее национальностью, которая сегодня на территории страны нашей имеет право быть, и не только нашей страны, а на территории всего мира. Но когда мы говорим о вопросах объединения всех территорий за единую скажем, Украину, за единый подход в взаимоотношениях друг к другу, то, наверное, здесь вопрос очень стоит не столько о Шевченко, сколько в нас самих. Вот мы должны сами понять, что сегодня нам делить нечего. И нам нечего делить ни в истории, ни в земле, а тем более в приоритетах развития нашей страны. Мы европейская страна, мы страна, которая имеет большую историю. Нам есть чем гордиться. И у нас не только Тарас Шевченко является нашим национальным героем. У нас есть масса людей, которые действительно сделали культуру, историю нашей страны и Европы и мира. Они вошли действительно в те э, вот, ценности, которые сегодня есть мирового масштаба. Но проблемы, которые сегодня есть, это проблемы абсолютно наши. Надо находить волю, находить волю не только у нас, но и прежде всего через те структуры, которые называются Верховный Совет. И мы должны понимать, что депутаты сегодня должны не драться, а должны объединять нашу страну, объединять людей на единую цель. Быть сильной державой, быть независимой, и иметь свое лицо и свою историю. И одна из частей истории, это, конечно, Тарас Григорьевич Ученко. Шевченко вспомнить, процитировать. на только гадаю, что Спасибо. Спасибо.